В каждой квартире есть какая-то своя изюминка, и мы хотели бы сегодня отдельно рассказать о камине, который создает необыкновенный уют. Это камин работает на биотопливе. Это производитель компания Планика, модель Automatic 1000. То есть это полуавтоматическая модель камина. Что такое полуавтоматическая? То есть он начинает работать с нажатия одной кнопки. Все, автоматически все остальное идет. Вы только заливаете биотопливо. Биокамин — это значит, что мы не топим его дровами, да? Это декоративно у нас идет стена, декоративное украшение. Работает на биотопливе, но огонь настоящий, и камин дает тепло. То есть уют, конечно, очень-очень-очень обеспечивает на все 100. Модель на самом деле абсолютно безопасная. По словам специалиста, который недавно смотрел камин, это Мерседес среди каминов. Стоимость его на данный момент составляет 750 тысяч рублей. И, кстати, сейчас такой биокамин достать очень сложно. Можно очень много рассказывать про то, как про камины, как символ уюта, как камин символ домашнего очага. Но я прочитаю стихотворение. Мне очень близко это стихотворение, особенно с точки зрения того, что мы проживаем в Красноярске. В Сибири, да, сейчас скажем, в Сибири, где зима 7 месяцев в году. Зима. Удивительно сказочный вечер. Камин, словно сцена для танца огня, который мне душу усталую лечит, уют создавая, морозы дразня. Кайфую душою, телом согрето, и знаете, что непонятно самой? Живет большинство ожиданием лета, а я каждый год наслаждаюсь зимой. Итак, уважаемые покупатели, возвращаемся к тому, с чего начинали. В продаже трехкомнатная квартира 120 квадратных метров, Волочаевская, 11А. Многие говорят, где такая улица Волочаевская, 11А? Почему? Потому что у нас на слуху рядом близлежащие улицы. Это ориентир Студгородок, парк Юнатов, Академика Керенского, Чкалова, Дачная. Вот здесь, в этой локации мы находимся. Полный видеообзор смотрите на нашем сайте ayanремесленник.ру.